Давайте посмотрим расклад. Стучит, гремит и так далее. Думайте о себе. Посмотрим, что вас ожидает. Так, стучит, гремит, дверь откроет на сердце, под сердцем, сердце успокоит. Так, стучит. Что-то вы тут, знаете, как в ожидании. Я бы сказала, в ожидании. Сейчас, секундочку. В ожидании каких-то результатов. Но результаты что-то здесь не идут. То есть вам хочется что-то заполучить, кого-то. Я бы сказала, здесь больше тема с любовью связана. Хочется как-то получить мужчину в свои руки. А мужчина здесь такой хитренький у вас, не поддается на ваши провокации. Вы здесь немножко загоняетесь из-за этого. Так, подуставшая такая вся. Мужчина характерный, но наберитесь терпения, вы его заполучите, потому что мужчина-то придет к вам, причем придет с предложением руки и сердца. Если вы в браке, то укрепление брачных уз. Так, отличненько, получите то, что хотите. Так, стучит, гремит. Опс, гремит. Ну, что-то будете пытаться отстоять свое. Пытаться получить, решить какие-то вопросы разными путями, способами. Но вы найдете решение данного вопроса однозначно. Хоть ситуация у вас какая-то и неясная, очень переживательная. Вся в мыслях, фантазиях вы о ком-то. Но вы над этим процессом работаете. То есть желание заполучить кого-то. Стучит, гремит. То есть вы пытаетесь всяческими способами заполучить что-то, кого-то в свои руки. Но ситуация будет в вашу пользу, вы найдете решение данного вопроса. Дверь откроет, переживания, страдания. Так, страдания, что-то вот тут вся какая-то в негативе. Ничего не хочу делать, все, мне надоело. Страдания из-за какого-то мужика. Мужик, который абсолютно бездействует, но он к вам явится. Это, скорее всего, подтверждение стучит первого. Так, явится, будете решать с ним какие-то вопросы. Не изводите себя, очень сильно изводитесь. На сердце тоска. Да что ж такое, что ж вы весь расклад себя изводите какими-то страданиями, переживаниями. Просто убиваетесь из-за какого-то мужчинки, не убивайтесь. Вот он здесь придет к вам. Очень убиваетесь сильно. Встреча падает. Здесь разрешение ваших убиваний, здесь семья идет с этим человеком. Здесь же предложение идет. Зря изводите себя. 104 дверь откроет на сердце. 4 дверь откроют на сердце, так под сердцем взвешиваете, колебаетесь, не верите вообще ни в какое светлое будущее, очень сильно ожидаете, у вас весь расклад зациклен на каком-то мужичке. Отпустите ситуацию, он к вам придет, вы получите результаты хорошие, получите удовлетворение своего желания, исполнение своего желания, вам семья идет. Не изводите, здесь вообще идиллия к вам спешит жизнь, сердце успокоит. Решение вопроса. Вы найдете ответы на решение своих вопросов. Как бы ситуация вам тяжело не давалась, из-за кого вы тут накручиваете себя. Человек немножко отстранялся от вас, были на то обстоятельства, но он к вам идет. Что за обстоятельства были? Решал какие-то свои вопросы финансовые. Сердце успокоит. Придет этот, из-за кого вы страдаете, и будете довольны. Хотя вы уже решили, что ничего вам не светит, но придет этот человек. Вам ожидает предложение, семья, и он все-таки придет. Не изводите себя.